Всем привет! Меня зовут Мишнина Алина, и я работаю специалистом местного отделения движения первых в Спасском районе. В статистике порядка 60% россиян отмечают, что проводят мало времени со своими детьми. Именно поэтому был создан проект «Творческая мастерская. Семейные традиции». Творческая мастерская будет располагаться на базе Центра дополнительного образования и состоит из ряда мастер-классов. Через проект взрослые и дети будут получать совместное времяпрепровождение и освоят новые навыки.